В этом видео я расскажу о том, как в аркадной игре Ultimate Mortal Kombat 3 выполнять мощнейшие и при этом красивейшие комбо Nightwolf. Если вы видели комбо со множеством топоров, то должны были заметить, что Nightwolf делает шажки между топорами. Если вы не хотите заморачиваться и учиться делать такие шажки, то я сразу показываю его оптимальную комбо без использования этой техники. Разные персонажи имеют разную область поражения, и поэтому, в зависимости от персонажа, против которого вы играете, и от вашей точности, вы должны будете убрать из нее второй топор и, возможно, удар рукой. Перед тем, как рассказать о том, как делается шажок, я должен предоставить немного теории. Для того, чтобы ваш персонаж бежал, необходимо нажать вперед плюс бег. При этом есть две тонкости. Первая, при зажатом беге не работают суперудары. И вторая, чтобы ваш персонаж бежал, можно отпустить кнопку бега и продолжить держать только кнопку вперед. Шажки бывают двух типов, с бегом и без. Первый тип. Вы нажимаете вниз, вперед плюс бег, отпускаете бег, но не отпускаете вперед. При этом вы бежите и можете выполнять суперудар. После того, как вы пробежали необходимое расстояние, вы нажимаете High Punch, выполняя топор. Второй тип. Во время выполнения очередного топора вы просто держите вперед чуть дольше, чем обычно. При этом получается чуть заметный шажок, но он необходим в некоторых видах комбо. Топор, если делать его не в комбо, наносит 10,8% урона, но топоры после стандартного комбо, либо дополнительные топоры после первого топора, наносят 5,4% каждый. Вместо обычного комбо можно сделать комбо с большим количеством топоров. Делая полное комбо с максимальным количеством топоров и дополнительно расширяя его одним или двумя панчами, можно нанести огромный урон. Сейчас на экране вы видите всех персонажей, на которых можно выполнить 4 топора. На этих персонажах можно выполнить 3 топора. На этих персонажах можно выполнить только 2 топора. Как выполняется это комбо? Делается база с одним топором, а далее вы должны подобрать на каждом хёртбоксе шажки между последующими топорами так, чтобы вместить максимальное их количество. Между топорами может не быть шажка, может быть шажок без бега, может быть шажок с бегом. Размер шажка вы должны определить опытным путем. Также в конец комбо иногда можно ставить 1 или 2 панча, а иногда один панч перед последним топором. Перед тем, как вы будете учить комбы, я должен рассказать еще об одном важном нюансе. В каждом раунде одному из персонажей, выбранному каждый раз случайно, дается свойство, называемое Glitch Cancel, а второму дается приоритет. Для определения приоритета можно встать на расстоянии шага друг от друга, поставить паузу кнопкой P, зажать обеими персонажами Low Kick и нажать P еще раз. Тот, кто нанес удар, имеет приоритет в этом раунде, второй имеет Glitch Cancel. Персонаж, имеющий Glitch Cancel, восстанавливается от ударов на 1 кадр быстрее. Это очень сильно влияет на комбо с топорами. Если у вашего противника есть Glitch Cancel, то тайминг, с которым вы должны выполнять комбо, иногда становится жестче, а иногда максимальное количество топоров даже сокращается на 1. Поэтому, если вы хотите универсальный тайминг, который работает всегда, тренируйте комбо только на Glitch Cancel противниках. Теперь я расскажу о концовках комбо, их может быть 3. Хай-кик, джамп-кик, плечо. В чем их отличие? Первое. Сложность выполнения. Хай-кик сделает даже неопытный игрок на ком угодно и в любой вариации. Плечо почти то же самое, но иногда его все-таки можно дропнуть. Джамп-кик самый сложный вариант. Второе отличие – урон. Джамп-кик имеет наибольший урон, в то время как хай-кик и плечо не отличаются. И третье отличие – расстояние между Найтвольфом и противником после выполнения комбо. Найтвольфу выгодно наименьшее расстояние для продолжения прессинга. Поэтому, чем меньше расстояние после выполнения комбо между вами и противником, тем лучше. В каждой конкретной комбе все 3 концовки создают разное расстояние, поэтому нужно определить, что выгоднее всего в вашей ситуации. Ну и напоследок, я расскажу об упрощенных вариантах. Максимальная комбо может иметь очень сложный тайминг, недоступный вам, поэтому можно подобрать более простой вариант, который вы сможете выполнить всегда без особого риска. Например, вместо 4 топоров можно сделать 3 и панч, или еще упростить комбо по своему выбору. Обычно, вариант, где делается на 1 топор меньше максимального количества, является настолько простым, что его можно выполнить без особого риска.